Дамы и господа, сверчок, который появился с левой водительской стороны, вот тут вот, под жабо, все нормально, как бы соприкосновений, где-то трется, соприкасается со стеклом, такого нету. Вот, но вот резинка как раз и трется, скорее всего, когда силикон высыхает, то получается скрип. Поэтому я буду проклеивать сантиметров, наверное, 20-30 антискриповой ленты Бипласт. Она не боится влаги, но и прикроет резинку. Наклею, понаблюдаю и расскажу, помогло или нет.